А ми не забуваємо, про головне наше завдання це підтримка збройних сил. QR-код на екрані ви бачите. Ось він. Ось він в описі каналу, в закріпленому повідомленні то підтримка праці, в описі каналу і в описі трансляції ви бачите посилання на всі можливі варіанти підтримки. І закликаю вас це робити, бо це наше головне завдання. І, будь ласка. Будь ласка, давайте це робити. Ну і якщо щось залишається і не зникло бажання, то на, так би мовити, благодійній основі можна підтримати канал. Бо він існує лише завдяки вам. І, то, мать, красотища какая. Я в шокі просто. Ёб твою мать, красотища какая. -а -а. Втекла. Втекла. Что у вас за прикол, как да и изучаю украинский язык. Граница все-таки, знаете ли. Чем черт не вроде... Вы можете чуть-чуть громче говорить? Я говорю, да куртка у вас говорю какая-то не наша, простите. Не, не, наша, не наша. Рыбацкая куртка. Я почетный рыбак Белгородщины. Трофейная. Ну что вас удивляет? Это же граница. Натовская. А вы откуда? Виталик? Виталик? тема, да? Нет, это 101-я десантная бригада Вооруженных сил США. Ага. Да. Так вы еще где? В США или в России? Вы что, не слышите меня? Я в Белгороде. Я же вам сказал. Ну, клюк. Ну. А вы где? Сами там оттуда приехали. Что, из какого-то охламона подрезали? Я же вас спрашиваю, где вы? Баня. А в Москве что делаете? А мне почему-то казалось, что вы сказали, что вы из Москвы вначале. Показалось? Ну, наверное. Не очень хорошо вас просто слышу. Ну, наверное, плохо. Да, да куртка-то что, оттуда, что с Америки притаранили? Да оттуда. нет, здесь а на, мы же с НАТО воюем. Снялся... Э, двухсотого. Что, а где, а где дырки? Не понял, где. В Белгороде тут трудно И доходит. стреляли в него или так он помер? Так помер, от страха. Ну, это же американцы, что ты хочешь. Уж то да, хоть не брали, наверное, обосрался, блядь. Не, не, но ну, ну, у них же задница не на теле, не на туловище, а внизу. Я говорю, штаны не брали. Штаны, штаны не брали. брал, штаны не брал. И даже не проверял. Ну, конечно. Ну, пропуск, ну, пропуск, пропуск, у него вот взял, видишь, вот, сейчас, чтобы я его лицо не показывал, это а мне контрразведка шею открутит. Вон, ну, видишь, Пентагон. Ну, разведчик, наверное, какой-нибудь. Этот, как его, Джон Ланкастер, мистер Пек. Вечно в кожаных перчатках, чтобы не делать отпечатков. Жил в гостинице советской, не советский человек, понимаешь? Понятно. И прям куртку, и прям... Да и что ж в... тебе куртка эта далась? Ну на рыбалку я в ней ходить буду. Блядь, ну Но удобная куртка, обалденная. У нас таких нет, я тебе скажу. Я вот и не видел, я говорю, что какая-то куртка. Да классная куртка. Ну, ну будем мою куртку обсуждать. Давай тебя обсудим. Вот кто ты, чем живешь, чем занимаешься, лет тебе сколько, зовут тебя как. Ну что, мы о куртке разговаривать будем. Хочешь, я тебе на Кубань вышлю? За, так сказать, Толику Малую. Ну, я-то еще себе навоюю. Я-то себе еще навоюю, а ты откуда возьмешь? Зато будешь ходить по Кубани, так сказать. Шашку наголо достанешь, там, на коня Воронова залезешь и скажешь, я, блин, казак, на Колчаковских фронтах кровь проливал. Кровь проливал мешками за родину как батя у меня говорил, блядь, я, говорит, был, типа, мол, как говорил, там, блядь, дай мне вспомнить. Был дед казак, отец, сын казачий, я, говорит, хуй собачий, блядь, а блядь, ты, ну, нет, ты, казачий, ты, ты же не сын, ты, же не сын, ты, ты ж получаешься внук собачий, правильно, аж не сын. Уже с... вообще пиздец, нахуй, там даже, блядь, никто да не Да что ж ты матом-то разговариваешь, как сапожник-то? Ты ж с Кубани. Не, ну, а блядь, так оно и есть. Ну, ты же не с Москвы какой-нибудь вшивой. Казаки вывез. вымерли, да. Вот тут ты прав. Казачество э, как-то повывелось. Ряженные Ряжен. ходят, хлыщи, Нет. кавказцы в жопу дрючат Ну, разве это казак? А какие как вас, в жопу. Да какие, какие, какие? Наши. наши же, понимаешь, в чем беда? Шо, наш, ну я не, не, не знаю и не очень-то в это вникал, но просто видео встречал в Телеграме, где, ну, короче, не буду. Это даже неприятно, честно тебе скажу. Ну, знаешь, я тебе одно могу сказать. Это не то самое, у меня батя там все это показать, Они в свое время в Мурманске меня родили, блядь. Ну, я там в Мурманске родился, жил, блядь. Ну, конечно, мурманские ну, казаки, ну кто ж не знает приехали мы в Краснодар, мне сколько было, 14 лет, я не нахуй с этими армянами, чеченами, пиздился, блядь, и как бы, сука, не заморачивался, блядь, как бы, нихуя голова у меня не болела, блядь, и никто мне там, сука... Блядь. Да нет, это все, конечно, понятно, но они же наши, понимаешь, как же сейчас можно так? Эм, ну, во-первых, как можно, как можно казака драть в задницу Кубанского? Это же неправильно. Я не знаю, где ты такое слышал, чтобы казака Кубанского... Я видео видел. А, видео видел? А ну, блядь. Да где я тебя сейчас найду? Это было года четыре назад. Дети уже. Может он не купанский, может какой-то, сука, засланный, блядь. Они у нас все засланные, ряженые. Да ну а когда это казак служил царю, а, а не Отечеству? Когда? Это только сейчас это пошло. Вот с момента распада, так сказать. В смысле, блядь. У меня, у меня, у меня прадед, блядь, нахуй, прадед еще, сука, даже фотография есть. Он в царстве. Каза казак, понимаешь? Казак человек вольный. Человек вольный. Ца казак, который служит царю, это не казак. Не не беса, была царская армия. Была. Ты, ну, так это ж царская армия, служили. так это ж царская армия и сделала, ну, так что. Царю служили. Да правильно. А да, ты не перебивай меня. Казак это человек вольный. Казак, который стал служить царю, перестает быть казаком. Понимаешь, в чем дело? Он становится служивым э, вертухаем при, э, так сказать, правительстве его величества. Ты мне а что Конечно, я должен... тебе расскажу. Но если ты не знаешь, я кто ж знаю... тебе расскажет? Ну кто Фу... ж тебе расскажет, если ты, ты не что знаешь? Но если ты неграмотный, тебе повезло, что ты меня встретил. Я тебе хоть расскажу, откуда казачество черпает свои корни. Казак – это человек, который ушел, наоборот, от государства, который, ну, ладно. который решил жить вольно. Серьезно? Да, ты просто не знаешь, ну ты просто неграмотный. А вот кубанские казаки – это наследие донских и запорожских. С Дона и с Запорожья пришли. Ну что ты со мной вместе разговариваешь? Ну разве это нормально? Я тебе тут лекцию читаю, как достойному человеку, а ты со мной одновременно разговариваешь. Не, не, это недопустимо. Это недопустимо. Давай ты помолчишь, я тебе расскажу, а потом ты мне расскажешь. Давай. Понятно, понятно. Что ты так подгорел? Я-то тебе правду рассказываю. Я не понимаю, что она тебе не нравится. Чего тебе правда-то не нравится? Она же правда, она всегда правда. Три буквы. Увы. Три буквы. Увы. увы. Как только слово, слово на три буквы. Увы. Да, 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 да. То, что служил царю, называется москалем. Витаю, Тибет. Еслан НАТО. Друзі, підписуємось на канал Екберта, Підтримуємо Естонію, братню. І підписуємось на канал пана Екберта Еслабната в даному випадку 1.1. Це вже третій або четвертий канал пана Екберта, а може і п'ятий. Підписуємось на всі. Сергій Шевченко. Братико, вітаю Дніпро. Ради бачити, подивився сьогодні відео, що надсилав ти мені. І дякую тобі за них. Кент Физи. Батя, привет, я тут. Привет, сынок.